Приветики, с вами Диана, вы на канале Daily Play, со мной моя сестричка Лиля. Всем привет! И моя мама Рима. Привет-привет, друзья! И сегодня мы будем устраивать слайм телепатия челлендж. Та-та-та. Очень долгожданный челлендж, вы уже давно нас просите, чтобы мы что-то сделали такое лизунистое, слезястое, как его еще назвать. И мы решили это устроить в формате телепатии. Да. Девочки не будут знать, кто какого лизуна Я делает. буду, потому что буду подглядывать. Ладно, Нет, я ты не буду. будешь подглядывать. Не буду подглядывать, не буду. Только я буду знать. Они уже приготовили вот такие вот мисочки, Мисяки. где будет происходить вся эта магия магическая. И первое, что мы будем делать, это определяться с цветом лизуна. Какой же будет у нас лизун? У нас есть на выбор 3 клея. Вот такой прозрачный, коралловый или розовенький, или красный, как кто хочет, так и называют. Очень красивый цвет. И голубенький. Выбрать всего можно какой-то один цвет. К сожалению, так бы я все 3 добавила. Это понятно. Нет, давайте какой-то один, и как раз будет сюрпризом. Какая же у нас база будет для лизуна? Лилечка, давай определяйся, я Лилечке буду помогать. Какой ты хочешь выбрать? Только Дианочка не говори. Просто Окей. пальчиком покажи. Окей. Мы те клея, которые Лиля не выбирает, убираем, чтобы Диана не видела. Между прочим. И сейчас мы пересыпаем, наливаем все в нашу мисочку. Есть. Основу сделали. Лиля уже готова. Ты, Диана, готова? Нет, еще. Ух тышка, да. Сейчас у нас будет следующий очень интересный ингредиент. Можно так сказать, будем украшать. Основу мы задали, пока мы его еще загущать не будем, а будем заниматься украшением нашего лизуна. Да, загустим в самом конце, загустим. Загустим. А вы, друзья, как раз сейчас можете наблюдать, насколько мысли у девочек совпадают. И я хочу Мне кажется, себе что еще вообще не совпадает. взять такую задачу, не подглядывать к Диане. То есть я хоть и ведущая, но я хочу для себя тоже оставить такую небольшую интригу. Получается, я знаю только то, что делает Лилия у нас. Да. Да? Следующий А вы знаете ингредиент всё. что будет? Наверное, давай пена или крем. Пена Вот или так. крем? Да. Но это же не украшение. Ну, пока украшения, а потом в конце и так дальше. Пена или крем? Я предлагаю добавить сначала украшение, а потом уже пену или крем. Ну, Итак, хорошо. Приступаем к украшениям. Да. Мы договорились, что вот эти вот украшения в виде блесточек, посмотрите, какая крутизна. Вживую они прям очень-очень круто светятся, Фу, сияют ладно, и блестят. Мы договорились, что можно выбрать Добавлять. либо какой-то один цвет конкретный, либо Либо вообще не выбирать блесточки, то есть, решить, что не будете украшать лизун, Ладно. либо смешать 2 цвета. Я уже добавляю. Так, Лидичка, какой ты выберешь? Или, может быть, ты вообще не будешь украшать свой лизун, но только это тихонечко, тихонечко. Вот этот высыпай. Этот не будешь, да? Все. Все. И можешь перемешать. Все, да? Ты определилась? Вау! У нас здесь, друзья, такая красота У меня получается. Скажи, Лиль, красиво? Вы не представляете это. Мне уже не терпится посмотреть, какой же у вас получится лизун. И у кого получится красивее, и Ну, насколько ваши посмотрите мысли на это. совпадают, да? Все, у Лили все готово пока. Да. Мгм. Так, приступим еще к дополнительному бонусу. Ну а в качестве бонуса, друзья, мы выбрали крем для рук с соком алоэ. Ну, это чтобы, когда вы играете, когда играете лизуном, ваши ручки дополнительно увлажнялись. И пену для бритья. Итак, сейчас я
заготовлю для вас, для каждого тоже. Это божественно. Понемножечку каждого ингредиента. А вы, давайте так, вы можете, сразу сюда, вы можете выбрать и то, и другое добавить, или только одно. Но обязательно что-то должны добавить. Я не знаю, что у нас получится за лизуны. Честно говоря, это какой-то у нас прям уже... Ты-то много погоды добавила. Да вроде бы нет. Слушайте, оно напоминает сливки, аж хочется попробовать. Еще. Давай я себе добавлю. Дай. Что-то оно не хочет нормально вылазить. Вот, Думаю, что бриться не будет. Ой, прям как-то оно мне не очень эстетично вылезло. Смотрите, прям лезет к вам туда хочет. Ну, Диана, прям мороженка какой-то уже получается. Моё мороженка. Так, ты бери себе. Вот Чуть так не вот. влезла. Берем, лишнее убираем. Итак, девочки, решайте, что вы хотите добавить. Или и то, или только что-то одно. Я Что добавляю. Диана уже добавляет, а мы с Личикой пока еще решаем. Ну-ка. Что добавим в наш лизун? Вот это, да? Ты определила. Странный лизун, мне кажется. Интересно, одинаковые лизуны? Ну, ладно. Давай добавим. Так. Ух ты. У нас прям целая готовка получается. Готовка челлендж. Ну, конечно, на вкус не Ой. советую. Перемешивай. Мне кажется, я чего-то очень много добавила. О, мы еще посмотрим, может быть, у кого-то лизуны не получится, потому что кто-то чего-то много добавил. Да. Ну, у нас с Лилией, я так понимаю, все идет по плану. У меня нет. У тебя нет? Угу. Слушайте, а вдруг у нас он не загустеет? Такое может произойти? Может, конечно, но загущать Может быть, нам нужно было крем добавить после того, как мы его загустим? не знаю. Ну ладно. Ну, ты же специалист у нас по лизунам, рассказывай. Да. Должно получиться, Да, да? должно получиться. Если что-то добавим клея. Так что Окей. И все. И мешала. Лиля уже перемешала. я тоже. Сейчас мы перейдем к стадии загущения, а потом после того, как мы загустим наши лизуны, мы добавим еще кое-что достаточно интересное. Самый интересный момент. Загущаем. О, я, честно говоря, друзья, переживаю, потому что это у меня первый раз, когда я загущаю лизун. У меня нет. Диана у нас часто таким переколачивает. Колотит. Как, Диана, мы что, подливаем и колотим, да? Да. Давай, если что, сюда можно добавить клей. О, ну у нас загускает, а у тебя? Тоже. Ой, какой он интересный становится. Давай, мешай. У Лили столько эмоций. Ой, я уже здесь разливаю. Так, мне кажется, еще чуть-чуть. Загущается. Да, загускает. А насколько он должен быть такой густенький? Ну, чтобы не лип к рукам. Ты уже его руками пробуешь? А то мы Пока только... нет. Мы еще пока только рискуем ложечкой. Он как-то у нас уже живет непонятной жизнью. Его нужно еще много разминать. А теперь его нужно разминать. Поэтому мы остановимся немножко и все будем, убирать везде. Повсюду. Везде? Повсюду? Да. Ой, ну у нас что-то выходит. Полюбе, Лиль, смотрите. Любэ. Не знаю, правильно это или неправильно. И вот это получается. Ой, какой он. Это пока слизь. Пока Я это уже лизну- достаю. Диан, а как он, насколько он должен быть прям таким плотным? Не сильно плотным. Не сильно? Ого. О-о. О май гад. Все, это все нужно будет потом убирать. У нас с Лилией здесь процесс перемешивания, так как я от жадности добавила слишком много жидкого порошка. Мне пришлось еще добавлять потом клей. Ну, вроде бы у нас уже что-то получается. А Ну, я давай уже вот. вся в... А здесь смотрите, как Ла-ла-ла-ла. интересно вышло. Ой, Лилия, фу-фу-фу. Получается, все наши блестки, я не знаю, как это у Дианы. А ну, Лиль, дай я покажу. У вас тоже есть блестки? Наши все блестки, смотрите, остались. Ой, как-то так интересно. Так, мы его пока У меня все размешиваем. мои блестки остались на столе.
А у нас все наши блестки остались в миске. Все-таки наш слайм с Лилией вот такой вот жидковатый получился. Как такая желешка, видите? Ну, что-то в этом есть. А мой лизун оставляет блестки повсюду. Ну, у нас тоже. И сейчас, друзья, мы приготовили интересные такие ингредиенты. Мы хотим придать нашим лизунам, попробовать придать нашим лизунам какого-то такого еще сияния или, может быть, перламутровости. И на выбор каждый сможет добавить себе либо тональный крем с светоотражающим эффектом. Между прочим. И либо хайлайтер. Вот этот вот хайлайтер. Что мы выберем, Лиль? Тональный крем или добавим хайлайтер для перламутра. Хотя не знаю, выйдет у нас что-то или не выйдет. Давайте, добавляйте. Давай добавляем. Потом Диана будет что-то выбирать добавить. Вот это или тональник? Я так и думала. Друзья, вы, пожалуйста, напишите в комментариях, какие вы лизуны делали, что туда добавляли. Туда Получалось можно ли всё, у что вас вообще что-либо? Ну давай, давай. Кстати, еще можно добавлять арбизы, но они сразу разлетаются по всему дому. Ты уже пробовала? Нет, я не собираюсь, если честно, то мы Так, все убираем. Лиля свой выбор сделала. Мы сейчас тут сделаем. Хватит переводить продукт. Мне кажется, я знаю, что это. Не знаешь. Не знаю. Все, Диана, твой выбор. Можно Перемешивай. 2 добавлять? 2? Можно и 2. О, вот это поворот. Смотрите, что? Оказывается, я его много добавила. Кажется, я спалила. Что я добавила? Ух ты, кстати, картина у нас меняется. Очень даже симпатично получается. Смотрите. Хоть этот. Да. Ну, становится достаточно, так, кстати, интересно. Я вам скажу, он у нас становится гуще. Не знаю почему. Реально гуще. Мы потом уже, когда похвастаемся все своими лизунами, мы их сравним и порассказываем друг другу, что мы добавили. Оу. Ой, я Короче, уже так. вся в нем. Влипла. Дайте. Прикольный. А когда он лежит у нас в коробочке, он почему-то расплывается. Это, Ну, наверное, так все нормально, Да. да? Ну, что-то у нас получилось, кстати, с Он Лилечкой. как железка. Он как желешка, Да. да? Пим-пим-пим-пим-пим-пим. А у меня то, что я сейчас добавила, испортило всю мою картину. Гляньте. А ты поперемешивай. Да. Что, серьезно стало хуже? А у Да. нас лучше, наоборот. Нет, не то, что хуже и лучше, просто цвет лизуна поменялся. А, цвет? Я думала, структура. У нас, кстати, структура стала лучше. Хотя мне нравится. И он у нас стал действительно такой, прям аж свет Ты отражает. уже влипла, мама. Свет. Я уже прям- влипла. Он прям такой, вот действительно у него появилось какое-то сияние. Такой Сияние. интересный стал, да, такой залипательный. Ой. Вау. Ага, он стал лучше. Скажи лучше. Правда, друзья, это прикольный лайфхак. Он действительно, он прям какой-то Можно такой добавлять сияющий. обычный крем. Просто мы- обычный крем. Крем это крем. У крема нет компонентов, например, которые есть в тональном креме, есть в хайлайтере. Я просто уже знаю, что они добавили, потому что почему-то этот хайлайтер вообще никто там ничего не копал, все чистенько, все. Палевно, да, получилось? Ну ничего. Самый последний ингредиент. Зато мы не знаем, что ты добавила. А, ну ты добавила хайлайтер, наверное, Я да? все добавила. Ну, правда, друзья, мы вот добавили тональный крем, и, Диан, я тебе скажу, оно того стоило. Он вообще красавчик стал. Просто, да, Лиль? Я тоже добавила. Я не знаю, может быть, камера не передает, но вживую супер красавчик. Я что-то в него залипла. Я всегда Диане говорила: Диана, что ты залипаешь в эту всю слезюку? Вот, Она не прям так и часами говорила. иногда вот сидит, что-то его там колупает. Ну, он у нас что-то рвется, он не должен рваться, он должен тянуться, да? А он у нас начал рваться. Ничего страшного. Смотрите, оп.
Хоп. А ну, у меня он блестит, так как у вас. У нас он прям сияет, светится красотой. Просто красавец-лизун. Все, Я показываем. всё влипла. Показывай. Я чуть-чуть. Ты чуть-чуть влипла? Мгм. Ну так, друзья, наступает Я момент уже смотрю. истины. Диана уже смотрит. Ну, показывай свой. Вау, какой у тебя... У тебя прям пооставались все блестки, а у нас почему-то блестки поприлипали все. Можно вот я тут ваш на попробую, а стенку. вы мой? Хотя он окрасится в красный. Ну да, Ладно, хотя я бы ваш к нему попробую. прикоснуться. Ой, у тебя Ой, такой... ё. А у Дианы тянется, Дай, смотрите, мам, вау! На. А у нас он какой-то У жиже. меня теперь он будет красный. У нас прям такая слезюка, да? А у тебя именно лизун такой слайм. У тебя как жвачка для рук получится. В общем, Так. мысли не совпали. А скажи, ты добавляла крем для рук или Всё. пену? Там, Всё? где можно было добавлять все, я добавляла все. Понятно, да, у тебя и блестки. В общем, мысли не совпали. Блесточки красные и синие, так у тебя так хорошо, они все туда пошли. А мне ваш очень нравится. Тебе наш? Но у нас он более такой жидкий. А знаете еще почему? Диана, ты выбрала прозрачный клей, да? Да, я выбрала прозрачный, потому что я хотела сделать белый лизун. Но он у тебя получился такой бежевый по цвет тональника, мамина. Ну смотри, как круто тянется вообще. А мы взяли клей такой цветной, и он был ПВА, клей ПВА канцелярский. И у нас оно не загустело. Что мы только ему не делали, то мы больше клея добавляли, потом загущали его порошком. И Поэтому все равно, я спалилась, смотрите, что доставала. смотрите, какой он. Вот такой вот. Опа. Водичка прям. Да, более какой-то он у нас получился жидкий. Скорее Очень всего, крутой. все-таки, мне кажется, что дело в клее еще, да, Диан? Да, еще все решает клей. Получается вот этот вот прозрачный, канцелярский, но прозрачный, он силикатный или как он там идет, да, как силикатный. Он, смотрите, какой прикольный вышел. А может я быть, у этот нас не клей уже не получилось, один раз потому что проверяла. мы крем для рук добавляли? Я тоже добавляла. Диана тоже добавляла. Друзья, как вы думаете, все-таки вопрос в клее или в чем-то другом? Да. Ну вот этот, конечно, крутой. Мне кажется, даже на голосование не нужно ставить. Дианин лизун суперский. Вообще, смотрите, какой красавчик. Это тоже очень круто. Он Не, ну он- рвется. Он Дай, рвется, он неправильный, дай. а вот этот вот правильный. Нет, получился. есть разные виды лизунов. Напишите Да? какой-то вид лизуна. А, это, Мне еще ка- как это будто- баттер слайм. это Точно. баттерслайм у нас Мне кажется, это получился, баттер да? слайм, да. Ты Ой, какая и стена красавица. тоже уже баттер А слайм. это больше как жвачка для рук, да, получился? Или лизун Нет, просто это как тягучий. лизун. Это как баттер слайм прям. И еще, друзья, пишите, хотите ли вы еще челленджи с лизунами. Можно устроить немножечко другой, не телепатия, а в тайных слизь. коробочках, например. Это Да, прям- это слизь, это точно. У нас слизь получилась. Это желе прям. Да, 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 прям это железо. слизь. А вот этот прям лизун. Ну, надеемся, вам понравилось. Смотрите, как Это мы как старались. Вот жвачка прям для рук. по-настоящему старались. Диана залипла. Она даже уже не разговаривает. Да. Она всегда, когда А я делает- тоже, а я тоже залипла. Она всегда, когда видит лизуны, у нее мозг выключается. Какой он крутой. Так что голосуйте, чей лизун вам больше понравился. Вот это. Поддержите нас Если можно, лайками. можно все. И до новых Всё, всё. встреч! Пока. Диана!